История творится руками харьковчан. Какие экспонаты несут в Харьковский исторический музей, связанные с новейшей историей Украины? Об этом сегодня в программе Отражение у нас в гостях Богдан Ивченко, сотрудник Харьковского исторического музея. Здравствуйте. Добрый день. Итак, несут и бронежилеты, насколько я понимаю, и другие экспонаты, связанные с антитеррористической операцией, проходящей сейчас в Луганской и Донецкой областях. Но сотрудникам музея все-таки этого, наверное, маловато, и необходима какая-то экспозиция более широкая для того, чтобы уже сейчас понимать, что же происходит вокруг. Я правильно понимаю? Да, совершенно. Верно. Соответственно, что вы хотели бы сейчас призвать к чему людей, что, чтобы они вам несли? Ну, хотелось бы всех харьковчан, жителей Харьковской области попросить в Харьковский исторический музей вообще приносить любые экспонаты, связанные с ант антитеррористической операцией. Это может быть и элементы формы, и какие-то остатки там, оружия, уже не действующие, фотографии, личные вещи участников антитеррористической операции, даже какие-то бытовые иконки, крестики. То есть все, что побывало в АТО, это интересно для музея, это интересно... Интересно для отображения ну вот бытовой жизни солдат там на фронте. До каких размеров сейчас вот эта экспозиция у вас разрастается? Что в ней представлено? На данный момент экспозиция «Харьковчане в АТО» она совсем небольшая. Там несколько витрин. И по мере наполнения экспонатами музея будет создаваться уже такая более широкая. Сначала мы планируем в рамках экспозиции «Харьковщина» в новейшее время сделать дополнение, а потом уже тоже по мере поступления экспонатов сделать уже отдельное отдельную выставку, которая бы освещала и участие, и подвиги харьковчан во время защиты Отечества в условиях проведения антитеррористической операции. Пока это небольшая выставка, она на третьем этаже Харьковского исторического музея. С чего она началась? Что было с самым первым экспонатом? Первые экспонаты они поступили от наших волонтеров, которые туда ездят. И первые экспонаты это, допустим, флаги Украины, с надписями и с подписями бойцов, которые там находятся. Это, конечно, такие флаги, они поднимают патриотический дух. И там участников то и тут харьковчан, которые находятся. Потом начали передавать бронежилеты, элементы формы, тоже в основном гильзы, там каски, вот такое. Вот с этого началось. Но началось все с флага Украины. Э, Который, я так понял, называется «Крыхетка», так? Нет, Крыхетка, я такой флаг не знаю. У нас два но флага вот есть. Я видел в интернете информацию, что в экспозиции, посвященной современной истории Украины, mm -hmm. есть уникальный экспонат, огромный флаг Украины, размером 5 на 6 метров, носящий имя Крыхетка. Передала такой его есть, да. в экспозицию волонтера Ирина Рассадина. Есть такой флаг, я его, кстати, принес сегодня, но ну, на данный момент он не в экспозиции, потому что он большое место занимает, там есть более такой, ну, поменьше флаг Украины, тоже с подписями бойцами, а вот этот большой Почему крыхетка? Вот что означает э, это название э, вот именно на этом флаге Украины? Э, значит, ну крыхетка, он так условно имеет название, даже такое, скажем, как бы э, смешное, комическое. На самом деле он не крыхетка, очень большой. Вот если тут на стену повесить, то будет занимать э, всю стену. То есть это. Впервые его развернули на площади Свободы во время всеукраинской акции ⁇ Я патриот ⁇ когда во всех городах Украины выкладывали свечками огромные тризубцы. И вот тогда и пришла идея, насколько я понимаю, показать и этот флаг в том числе да. ребятам, воюющим в АТО. А что вот у вас сейчас на столе представлено? Может, расскажете нашим зрителям судьбу и историю каждого из этих экспонатов? Хорошо. Значит, ну, я принес сюда в студию несколько экспонатов. Конечно, все из того, что есть, не смог захватить. Ну, например, начнем мы вот с такой индивидуальной аптечки. Она разработана именно у нас в Харькове, потому что они есть различных видов. И тут в комплект входит 21 предмет. Ну и все необходимое для оказания первой медицинской помощи бойцам. Вот тут, тут есть и йод, там и эластичные бинты, жгуты, перчатки, шприцы, пластыри, ну то есть все, что необходимо. И эта аптечка, вот такой именно вариант, считается одна из лучших и разработана у нас в Харьковском Национальном фармацевтическом университете. Также, допустим, принес я вот такую каску, которая побывала тоже в зоне Ато. Это вот ее... Передали к нам в музей в сентябре 2014 года. Это у одного из солдат, фамилия его Лазаренко была. Это каска в Луганской области с ним во время проведения антитеррористической операции. И ее тоже передали к нам в музей. Сейчас есть уже более современные каски, но вот такие тоже до сих пор используются. Это еще каска советского образца. Ну, также, как известно, у нас в Харькове были сформированы ряд подразделений в составе и МВД, и Министерства обороны. Ну, вот одно из них — это батальон милиции специального назначения «Харьков», или «Харьков-1» его еще называют. И вот, допустим, перед вами нашивка этого подразделения Харьков-1. Еще есть аналогичная и нашивка идентичная, только надпись изменена. Слобожанщина, два наших милицейских батальона. И на ней мы видим старый герб Харькова, который еще был в 17 веке. Это казацкий герб. Ну и наследуя традиции наших славных слобожанских казаков, тоже сейчас бойцы защищают, ну, на данный момент в Харькове, потому что находится батальон в Харькове, но ну, и несколько месяцев он перебывал в зоне АТО. Также Харьковский... Это сами бойцы передают. Сами 13, бойцы, да? да. Также Харьковский исторический музей собирает не только ну, предметы САТО, которые связаны с Харьковщиной, но и с какими-то ну, подразделениями, сформированными, допустим, в других областях. Вот, допустим, мы видим нашивку 12-го батальона, которые который в Киеве сформирован, и тоже бойцы передали. Бывает, что приходят к нам э, солдаты из ЗАТО, ну, которые в Харькове пребывают там в отпуске или на лечение, в музей посещают они музей, естественно, бесплатно, и тоже передают, как бы, если им понравилось, благодарность, тоже какие-то вот нашивки, элементы, э, какие с ними побывали в АТО. Также очень э, важно как бы духовная составляющая антитеррористической операции. Вот э, у многих бойцов, ну, которые верующие, верят в Бога, христиане, вот такие вот э, четкие с распятием и с э, Девой Марией, это изготовляется украинской греко-католической церковью и тоже передаются э, Солдатам, а они уже передают к нам Харьковский исторический музей. Довольно-таки много, ну, большое количество, я все не приносил, передано различных э, гильз, под снарядов, под э, патронов. Вот, допустим, это с... Э, Гильза с под патрона крупнокалиберного пулемета КПВТ э, тоже вот в нашем музее находится. Это поменьше, это с пулемета, э, который используется, кстати, в основном российской армии. Это пулемет Утес калибры 12,7 миллиметров. То есть вот такими пулеметами по нашим солдатам да, стреляют? Да, да. То есть, ну, бойцы тоже там на поле боя подбирают и себе на сувениры нам передают в музей. Кроме этого, к нам фотографы наши, харьковские, тоже передают фотографии, связанные с АТО. Ну, вот тут я принес фотографии, где запечатлено... Возвращение наших бойцов из зоны АТО — это 22-й батальон территориальной обороны. Сейчас он, кстати, уже вот в феврале опять отбыл в зону АТО. Это вот когда он прибыл на значит, э, боевое слагоджение, как называется, в Чугуевский район, в Башкировку. И на площади Свободы его встречали э, харьковчане. И вот такая фотография. И также, допустим, вот это как раз батальон... Слобожанщина тоже, о котором я уже рассказывал, тоже прибыли и их встречали как героев, и было запечатлено это на фотографиях, и теперь у нас это хранится в музее. То, о чем вы спрашивали, значит, о прапоре, это вот он тоже находится в нашем музее, но я полностью развернуть, да, конечно. Да, раскладывать не буду, он очень большой, я сам удивился. Вот тут с подписями и харьковчан для солдата, то и солдата, то для харьковчан. То есть он тут... Сколько там подписей тоже не могли подсчитать? Ну, я лично не считал, но много. То есть там я думаю, что даже несколько сотен подписей, потому что он действительно... И основные очень... пожелания какие-то... Да, какие -то пожелания, там... ну, например, тут есть надписи, там, Харьков завжды був и украинским, например, ну, вот, такого патриотического содержания. А также мы форму собираем и нам передают тоже бойцы из зато вот например такая форма но ну, э, причем с, она тоже побывала в то вот видите специальными такими отличительными знаками для распознавания цветными скотчем они делаются тоже солдаты передали к нам в музей. но это только малая часть того, что есть, есть намного больше и можно прийти в музей посмотреть. Ну, а в будущем, конечно, думаю, что это еще, конечно, будет больше и будет хорошая прекрасная выставка о э, пребывании наших земляков там на Донбассе об их участии в ЭТО. Приносили ли какие-то взрывоопасные предметы? Нет, вот такого не было, взрывоопасных предметов не приносили, ну и вообще в музее как бы без предварительной проверки. Или не осколки принимают. от мин, бомб, которые. Если мы принимаем без предварительной проверки, то это гильзы, то есть где четко видно, что там нету порохового заряда, то есть. А так вообще это проверяет вот у нас в музее любое такое оружие, когда это через службу безопасности Украины. Просто так мы не принимаем подобные вещи, где есть ну, опасность того, что может произойти взрыв или какой-то такой несчастный случай. Эта экспозиция доступна в любой день, то есть, когда да. угодно, можно э, ее посещать? Музей работает каждый день, кроме понедельника, с 9.30 до 17.00. И ее можно посетить. Даже вот та часть, которая касается АТО, она бесплатная. То есть подняться на третий этаж, и там можно ее любой харьковчанин, можно посмотреть, даже билет не надо брать. Нужны ли вам какие-то кадры, может быть, видеохроники? Кто да, из солдат такие да передавал? мы собираем и не только фотографию, и видеохронику, и сотрудники наши записывают воспоминания тех, кто там был. То есть работа проводится целенаправленно, и в том числе нужна видеохроника. Тоже это мы с радостью. Такие материалы премиум. Влияет ли кто-то на содержание вашей экспозиции? Цензурирует ли, как, то говорит, вот это можно представлять, а это нет, например? Э -э ну, прям такой цензуры, как бы <laughs> жестко, нету. Но вообще при создании любой выставки это не только там касается АТО, но с АТО та же схема, то есть создается ну, определенным отделом, который за это отвечает, экспозиционером, создается выставка. Потом есть научно-методичная рада, которая это проверяет, потом ученый совет из наших влиятельных историков города, это не только, которые работают в Харьковском историческом музее, и уже вот они это утверждают, как бы подходит это или нет. То есть вот так. А по событиям Майдана прошлого года какие-то экспонаты тоже вы собираете? Есть да, ли там такая экспозиция? сейчас, кроме того, что проводится по АТО, сбор экспонатов, проводится и сбор экспонатов по э, революции гидности, по Небесной сотне, потому что у нас трое харьковчан э, входят в Небесную сотню, также если люди, которые жили некоторое время в Харькове, тоже вот с Небесной сотней, и относительно недавно... Вот, в начале марта у нас даже была выставка, она две недели была. С личными вещами Котляра Женя котлера который вот погиб на Майдане, Герой Украины, Герой Небесной Сотни, его отец передал все его личные вещи, ну, практически все, там даже вот часто фотографии есть Женя Котляра. И вот эта одежда, которая на нем она сейчас в нашем музее. И все могли тоже лицезреть эту выставку, увидеть вещи Евгения Котляра. Ну и кроме, конечно, вещей. Евгения Котляра, другие экспонаты собираются, связанные с революцией гидности. И посетителям с очень большим интересом они значит, посещали эту выставку. Тоже это... Сейчас эти материалы, вот конкретно на данный момент их музея, они не выставлены, но опять же с расширением выставки по независимой истории Украины они будут добавлены и тоже смогут так сказать харьковчане побывать и посмотреть на эти предметы. А в предыдущие годы чем-то пополнялись ваши экспозиции вот из новейшей истории, или вот именно да. в последние два года наибольшее какая-то вот пополнение ну, происходит? Ну вообще пополнение оно происходит постоянно, э -э и это экспонаты различного периода, начиная там от древнейшей и современной истории, и тоже по современной истории проводился целенаправленный сбор экспонатов ну, из таких событий, тоже важных последних годов, например, Евро-2012, да, было несколько лет назад, и тоже собирался материал, это и, там и спортивная форма, и мячи с Евро-2012, и металлистам было передано, допустим, макет, стадиона там с подсветкой можно включить такие интересные экспонаты то есть, конечно мы собираем и, и... каждый год то есть, ну сейчас конечно в основном это направлено вот на ато. то есть, это основная тема сейчас а судьба более древних экспонатов каким образом решается они все остаются на месте или куда-то сдаются значит ну более древние экспонаты они поступают разным путем во-первых но ну, если мы говорим совсем о древней истории это вот у нас есть отдел археологии три экспедиции археологических каждый год они выезжают в различные населенные пункты харьковской области проводят раскопки и пополняют музей часть из них выставляется часть из них, хранится в хранилищах, потому что ну, любой музей крупный, это не только Харьковский исторический музей, имеет возможность выставить ну, около 10% из всех экспонатов, которые есть. У нас сейчас, ну, вы знаете, проводилась реконструкция музея. К сожалению, в этом году вот эта стеклянная пристройка, она, работы не будут проводиться, потому что с бюджета пока не выделены на это деньги. Но вот там, в этой стеклянной пристройке, за счет ее расширится площадь экспозиционная. И э, будет возможность показать больше экспонатов, чем на данный момент. Хотя и сейчас очень много выставлено. Вот, если побывать в музее, то даже если бегло смотреть, там знаете, не останавливаться, нигде очень бегло посмотреть, я засекал. Ну, два с половиной часа надо на то, чтобы посмотреть выставки на четырех этажах. А раскапывали ли что-то интересное археологи в последнее время, чем пополнили вашу экспозицию? Постоянно раскапывают интересное. Ну вот, допустим, за последнее время, за последние несколько лет, вот наша археологическая экспедиция, которая работает, раскапывают э, салтовскую археологическую культуру, э, нашла несколько интересных э, древних захоронений знатных женщин, и, допустим, э, ну, в одном из захоронений, это впервые так Такая находка была сделана, нашли бусы из 9 серебряных монет. До этого максимум 5 находили, вот в этот раз из 9. Это вообще ну, в мире, то есть это не только в Харьковской области, а это культура и там в соседних Украины, России в областях тоже есть находки. Вот нашли, допустим, так. Проводится ли сравнение и параллели между военными действиями Великой Отечественной войны и нынешней антитеррористической операции? Да, значит дело в том, что вот современных защитников нашего отечества, которые на Донбассе воюют, их на подвиге вдохновляют не только подвиги вот солдат Великой Отечественной войны, а даже более раннего периода, вот периода, как называют, вызвольных самогань или там гражданской войны, как раньше говорили. Вот, допустим, часто можно услышать сравнение, что вот защитников Донецкого аэропорта, среди которых, кстати, харьковчане есть, есть погибшие харьковчане, награжденные, их, допустим, вдохновляло на оборону и э, участие наших бойцов во время Великой в Великой Отечественной войны в обороне Сталинграда и, допустим, во время боя Пит Крутом, который был в 1918 году. То есть подвиги ну, наших предков различного периода вдохновляют сегодняшних бойцов, ну, в том числе и подвиги солдат Великой Отечественной войны. И держали Донецкий аэропорт очень долго, насколько да. я понимаю. Даже не все населенные пункты удавалось удержать так долго и во время Великой Отечественной войны. Да, ну не зря Донецкий аэропорт называют наш украинский Сталинград. Это абсолютно правомерное сравнение. К сожалению, там сейчас ничего не осталось, и защищать практически нечего. Но, тем не менее, по нынешним более поздним событиям в Дебальцево, например, что-то поступало оттуда к вам? Пока из Дебальцева не поступало, но волонтеры тоже постоянно ездят, привозят, и, скорее всего, ну, в ближайшее какое-то время предметы из Дебальцева тоже попадут к нам в музей. Я напомню, что у нас в программе отражения Богдан Ивченко, сотрудник Харьковского исторического музея. И подводя итог, что вы призываете делать харьковчанам, что, собственно, принести необходимо в Харьковский исторический музей, кто имеет какое-то отношение к антитеррористической операции и к военным действиям, которые происходят сейчас? Да, хотелось бы призвать всех харьковчан и гостей нашего города, которые находятся сейчас в Харькове, все, что можно, связанное с антитеррористической операцией, приносить в музей. И особенно это какие-то элементы формы и личные вещи бойцов. Мы будем очень рады, благодарны, и вы сделаете хорошее дело, поможете музею в сборе экспонатов. Спасибо большое. Напомню, Богдан Ивченко, сотрудник Харьковского исторического музея, был у нас в отражении. Спасибо. До свидания. До свидания. we <laughs>